Всем добрый вечер. Рада всех приветствовать. Сегодня начнем наш эфир о кашле, поэтому присоединяйтесь. Буду всем рада всех вас увидеть. Итак, сегодня мы поговорим о кашле. Что же такое кашель? Кашель – это защитная реакция. Это необходимый механизм для очищения бронхолегочной системы от слизи. Сейчас присоединю доктора к актуальной теме. Это очень частый запрос у педиатра, также у лор-врача и, соответственно, частая проблема, с которой приходят мамочки на прием. Добрый вечер. Добрый вечер, Ольга. Да, рада приветствовать, да, здравствуйте. Да, я тоже всех рада приветствовать. Меня хорошо слышно? Отлично, да, слышно, видно, да, все хорошо. Хорошо, тогда давайте начнем. Давайте. Сегодня тема Пока про только... кашель. Да, говорите. Да, только начала, пока буквально пару слов сказала. Хорошо. Давайте по нашему плану, да, тогда двигаться. Да, Что конечно, такое давайте, кашель? да. Тогда, наверное, освещайте вы, чтобы я вас не... Не, просто немножко как Ой, так что-то у меня со связью. будто отстает видео, поэтому так как-то немного заторможено у меня чуть-чуть. А остальные как нас видят, слышат? Да, поставьте, пожалуйста, или плюсики, или что-то в чат. Как у нас со Хорошо связью? слышно? Ну, я надеюсь, видно, слышно, по крайней Ну, я мере. думаю, что да. Ну, давайте тогда вы начнете, что такое кашель, как договаривались, и потом я присоединюсь. Кашель – это Плюсики естественная поставьте. реакция. Да, что значит видно, слышно, отлично. Кашель – это естественная реакция организма, рефлекторная, которая необходима нам для того, чтобы очищать бронхолегочную систему от слизи. То есть кашель может быть и в норме. Есть просто разные виды кашля, есть естественный, есть патологический. Если говорить о естественном, это нормальные, но опять же не кашель, а покашливание, которые не мешают ребенку вести обычный образ жизни, то есть не мешают его аппетиту, сну, его жизнедеятельности. Это могут быть единичные покашливания во время сна, потому что также может скапливаться слизь и стекать по задней стенке глотки, соответственно, это может вызывать покашливание. В норме считается, что кашлевых толчков может быть 10-15. Это допустимо, это нормально, не считается это какой-либо патологией. То есть мы говорим, если говоря о кашле, который необходимо лечить, да, или корректировать уже медикаментозно, то это уже тот кашель, который будет ребенку мешать вести его обычный образ жизни, который будет уже нарушать его сон, опять же, его аппетит, его самочувствие, и будет также сопровождаться дополнительными симптомами. Ну, я думаю, наверное, из основных моментов это все, если кратко говорить о А кашле. Можете это помнить? 10-12 кашлевых вот этих толчков, это за какое время? За сутки Это за считается? сутки, да, я сказала за сутки, да, то есть за целый Да, я день, не да, за услышала сутки. просто. Да, за сутки. То есть допустимый такой, скажем, допустимое количество. Да, здорово. Я еще хотела добавить немножко про анатомию. Думаю, что, может быть, не все знают, Конечно. не все, наверное, сведущие в анатомии. Дыхательные пути подразделяются на верхние дыхательные пути. Это рота, глотка, носоглотка. И нижние дыхательные пути – это уже бронхи, трахея и бронхиолы. То есть из этого мы можем судить, что кашель может быть как вызванный каким-то дискомфортом, получается, в верхних дыхательных путях. Чаще это сухой кашель, да, когда, допустим, фарингиты, горло болит, першит, то тогда кашель сухой. И влажный кашель чаще всего бывает, когда у нас поражены уже нижние дыхательные пути, но не всегда, да, когда есть постназальный затек, то есть сопли в большом количестве стекают по задней стенке глотки, я достану свой макет. Давайте. По задней стенке глотки, вот здесь вот. И если соплей очень много, то тогда кашель может быть и влажным. То есть из-за того, что их очень много, то ребенок может откашливаться как бы с мокротой. Хотя на самом деле фактически в легких будет все чисто, как говорят врачи, то есть при аускультации не будет никаких хрипов слышно. Я еще хочу добавить немножко, что кашель – это защитный рефлекс, и он очищает наши дыхательные пути от пыли, какой-то инфекции, слизи, от химических воздействий. И в целом от инородных тел, допустим, в носу или, не дай бог, в горле, да, тоже кашель возникает. В том числе, да. Поэтому с кашлем, ну, именно как бы с самим бороться нет необходимости, потому что он
Поскольку это защитный механизм, просто бывают некоторые мамы, ну и родители, как бы любой ценой хотят этот кашель, чтобы закончился, но по факту он для чего-то нужен, то есть выводить какую-то слизь или ну, что-то, в общем, в дыхательных путях мешает, и поэтому возникает кашель. Еще я хотела сказать, что кашель происходит за счет сокращения мышц, и также за счет того, что у нас дыхательные пути высланы слизистой оболочкой с ресничками, и эти реснички, они продвигают как раз слизь, допустим, к выходу из носа, к выходу из горла, то есть есть специальный такой механизм, он называется мукоцилиарный клиренс, который обеспечивает как раз эту защиту от каких-то патологических частиц или вот от бактерий, от вирусов тоже. То есть это все природа задумала очень умно. Кашель нам на самом деле нужен. Вот. Да, и все не просто так, поэтому, да, как бы прежде чем бороться с кашлем активно, нужно, опять же, разбираться в его причинах, в том, когда он возникает, да, насколько он беспокоит ребенка, и тогда уже Вот именно решать, каким ребенка вы способом. правильно Да, да. сказали, что надо именно вот судить по ребенку, все-таки ему он доставляет дискомфорт или нет, потому что кашель может быть и долго. Потом я еще хотела где-то сказать в конце, что где-то до месяца может быть кашель при ОРВИ. Ну, важна динамика, чтобы все-таки было небольшое улучшение. И чаще это беспокоит маму, бабушку или воспитательницу в садике. Ребенка, да. Да, не ребенка. То есть мы должны именно судить по ребенку, вот, нарушает ли, вот правильно сказали, очень классно, что нарушает ли это его жизнь, там, сон и тому подобное. Вот. Давайте дальше, да? По плану, да, по плану кашля. Вообще хотелось бы еще сказать, что кашель это, в принципе, основная жалоба, с которой обращаются и к педиатру, и к лор-врачу в том числе. И опять же, наверное, одна из самых частых причин, в принципе, по статистике, я смотрела, где-то 85-90% опять-таки обращаются с кашлем, да, и это то, что беспокоит родителей, да, это беспокоит не ребенка самого, а родителей, особенно если этот кашель, если говорить, к примеру, о ларингитах, да, который возникает резко, внезапно, который пугает родителей, конечно же, они не могут остаться равнодушными к этому моменту. Я думаю, наша задача как раз-таки помочь рассказать и объяснить, в каких случаях необходимо уже как-то бить панику, а в каких просто следить за ребенком, за его самочувствием и все, и помогать ему. Мне кажется, что кашель чаще пугает родителей, потому что сразу ассоциации с пневмонией, да, с бронхитом, наверное, кашель, как считается, что мало ли что, поэтому больше это беспокоит, чем, допустим, сопли. Ну, хотя и сопли тоже беспокоят, но кашель как-то более тревожащий такой момент. Я еще хотела сказать, что верхние дыхательные пути и нижние тоже содержит слизь в норме, но она бывает увеличивается в количестве, когда есть какое-то воспаление, когда есть химическое какое-то воздействие, то есть там табачный дым, дым от... Вот у нас летом леса горели, тоже вот из-за этого смога может увеличиваться количество слизи. Потом при аллергических реакциях, да, может тоже увеличиваться количество слизи, возникать кашель аллергический. И, ну вот, при различном воспалении вирусном, бактериальном, вызванном грибками даже. Может, в общем, причин у кашля в целом очень много. А еще есть психогенный кашель, как говорят, на нервной почве. Какой еще у нас есть кашель? Все, что... Ну вот, и кашель при народном теле, да? Да, в том числе, да. Кашель от прорезывания зубов. Когда зубы прорезываются, то увеличивается количество и слизи в носу, и слюней во рту. Возможно, из-за этого, то есть больше ребенок глотает слизи, и, соответственно, у него возникает кашель. Ну, и как вариант могло присоединиться ОРВИ, да? Я правильно говорю? Что могло быть, могло. Да, в принципе, даже без ОРВИ в среднем где-то до 3 дней, до 5 бывает такое, когда очень обильное, да, очень большое количество слюны, и, соответственно, у ребенка возникает покашливание за счет того, что, опять же, эта вся слизь и слюна стекает и вызывает покашливание. Если уже присоединяется, конечно же, там температура и остальные признаки, это говорит о том, что у нас, да, присоединилась уже ОРВИ. И это необходимо тогда уже как бы корректировать с помощью педиатра. Механизм развития кашля я чуть-чуть расскажу. Конечно, дыхательных путях есть рецепторы кашлевые, и из-за того, что они раздражаются, они подают сигналы в продолговатый мозг, там у нас находится центр кашля, и в ответ на это раздражение происходит сокращение мышц
межреберных, ну и других некоторых, которые участвуют у нас в кашле. Ну, такой механизм развития кашля. Так, по классификации кашля хотела немного пройтись. Ну, самое главное, самое основное — это сухой и влажный, да, кашель, наверное, больше так Да-да-да. родителей беспокоит. А как вы вот считаете, нужно сухой во влажный кашель переводить? Это, Но мне на кажется, самом такое деле основное. На самом деле я считаю, что нет. Если это говорить о Мгм. ОРВИ, это происходит естественным образом. То есть первое, например, начало заболевания, да, если мы говорим о ОРВИ, то сухой кашель будет характерен у нас для заболеваний верхних дыхательных путей. Это как Мгм. раз-таки у нас будет носоглотка, трахея, ну, то есть гортань, трахея, то есть вот верхние отделы, не затрагивая бронхи. Чаще всего, то есть это верхние отделы, как раз-таки кашель будет сухой, непродуктивный, так как, во-первых, и откашливать нечего, и возникает это за счет раздражения, за счет воспаления, в том числе слизистых оболочек. Вот, и, соответственно, если у нас уже кашель будет влажный, то такой кашель, да, мы уже можем на него влиять, а переводить из сухого во влажный нет. Как бы я прошу Мгм. прощения, нахожусь в деревне, посторонние звуки, я извиняюсь. Ничего поделать не могу. Я Да надеюсь, ничего не сильно страшного. мешает. Нет, нет, не сильно. Главное, что нас слышно. Там уж на Это фоне да. может быть что-нибудь. То есть мое мнение, что нет, не стоит как бы заниматься Мгм. вот таким моментом, то есть это естественный процесс в среднем, если говорить о сухом кашле, если это переход с сухого в влажный, то это может быть 3-5 дней. Но опять же, если это, к примеру, в случае трахеита либо ларингита, то может быть чуть длиннее этот период быть, там, до 7 дней. Но опять же, как Мгм. правило, это идет переход, как бы я думаю, что вы со мной согласитесь, можете, если что, Да-да-да. подкорректировать, если я неверно сказала. Но как бы, то есть это естественный процесс, и как-то на него влиять, вмешиваться в него не стоит, потому что особенно маленьким деткам, в частности до 6 лет, да, у которых еще не совсем развит Мгм. механизм откаркивания, мы можем только навредить самостоятельным назначением Муколитиками. Да. муколитиков, да. То есть мы будем разжать эту слизь, эту мокроту, которую ребенок не в состоянии откашлять, но еще этого делать не умеет в Мгм. силу биологических и анатомических особенностей. Поэтому, конечно, здесь нужно быть очень внимательным и осторожным, то есть не заниматься самолечением, скажем так, в Ну двух да, в словах. кашле это особенно актуально, да, поскольку вот Очень, эти все да. муколитики и в целом все сиропы, вот эти вот отхаркивающие, растительные, они все увеличивают количество мокроты очень сильно, а причем бывает, что кашель-то чаще всего у детей из-за постназального затека, то Да, есть не в легких бронхах не задействовано, то есть там нет никакой патологии. А принимая муколитики, кстати, это и большая ошибка тоже педиатров, да, ну, прям очень часто конечно, да. назначают там и младенцам даже, что вообще опасно делать просто. Количество мокроты увеличивается, и ребенок, действительно, он же еще очень много в горизонтальном положении проводит, если говорить о Мгм. там детях до года, он часто спит, он часто просто лежит. И из-за этого образуется застой в легких, то есть это, наоборот, повышает количество осложнений, обструкции, даже пневмонии, поскольку вот Согласна. эта мокрота вся застаивается, и малыш, у него еще не так сильно развиты вот эти все мышцы, которые помогают откашливанию, и плюс очень дыхательные пути узкие, поэтому это создает склонность к застаиванию как раз. Во многих странах, да, муколитики вообще запрещены там до В этом году, да. 5-6 лет. У нас же они назначаются младенцам. По идее, они по инструкции они разрешены, да, но там есть оговорка, что до 2 лет только по строгому назначению врача. Собственно, Либо с врачи это и осторожностью, назначают. да. Поэтому тут не подкопаешься, как говорится. Но вы, родители, должны читать инструкцию, да, если там написано, что это муколитическое средство, там с отхаркивающим эффектом, компонентом, и ваш малыш, особенно младше 2 лет, то такие лекарства прям надо избегать. Смотрите, это может быть опасно, вы можете лечить кашель и делать только хуже. Бывает, даже приходили на прием, и вам не приходили такие пациенты, у которых буквально болото, там все хрипит, он Бывает, булькает, да, там конечно. он вот откашляться не может, бедный малыш. То есть действительно, у меня, кстати, были несколько таких пациентов, я им отменяла, получается, муколитики, и очень сложно даже до мамы донести это, да, вроде бы от кашля лекарства, но когда говоришь, что надо отменить, как-то диссонанс, что как у нас такой страшный кашель, а вы еще тут пытаетесь отменить лекарство, но потом пишут, да, там кашель прошел, фантастика и все такое.
Знаете, вот такой момент, мне Мгм. кажется, то, что мы говорим, мы все-таки сейчас в сторону больше доказательной медицины, да, если говорить то, что было раньше, или почему назначается порой большое Мгм. количество препаратов, потому что маме, ну, я думаю, психологически спокойнее, когда ты что-то назначаешь, потому что прийти к врачу, Да. который скажет, Мгм. поите водичка, ничего не давайте, она так, ну вот, наверное, сделает, простите за Ну, жизнь, но как многие, бы да, правда, да, многие, да-да-да, так и так отреагируют, есть. скажут, «Слушай, какой-то ты доктор, простите, не совсем адекватный, Мгм. поэтому, Ага. Вот пишут читательница нас, слушательница, вот как раз эта история, что в 3 месяца сироп от кашля, да, конечно, это делать было нельзя. Тут захлебывался от мокроты, действительно, да, такое бывает, вот причем потому что горизонтальное положение такое постоянное в таком возрасте. А прописали антибиотики, возможно, как бы сами спровоцировали осложнение. То есть, если это было возможно, да. просто ОРВИ, то кашель этот мог сам по себе пройти. Мы еще скажем не медикаментозные способы, как помочь при кашле. Мгм. Антибиотики не успели дать. Ну, все хорошо, что хорошо все закончилось. Ну, теперь вы знаете, Согласна. что так делать нельзя. Ну, конечно, это э, большая проблема для мам, да, вроде по инструкции разрешено, и тут назначил доктор. А то, что нельзя, не все знают, даже врачи, похоже, раз эти назначения до сих пор очень часты, и Да. приходится часто отменять. Да, Ольга, вы правы по поводу того, что бывает проблема объяснить там, что вот действительно из препаратов на данный момент ничего не нужно, это действительно не все могут понять. Да. Но это сложно, Наверное, наверное, кто... донести, потому что Да, ага. хочется Надо как-то, принимать какое-то наверное, активное уметь. участие в лечении. Да, извините, что перебила вас. Да, и, Да, наверное, если... ничего, просто немножко отстает видео, поэтому мы так как-то Поняла. друг друга чуть-чуть перебиваем. А так все хорошо. Давайте еще дальше тогда по видам Давайте, кашля. конечно, Я еще да-да-да. хочу Да. добавить, что есть кашель активный и пассивный. Активный это когда а, мы просим ребенка покашляй, пожалуйста, да, это важно при аскультации. Тоже бывает, что хрипы немного меняют свой характер, когда ребенок кашляет. И пассивный, когда он, я правильно говорю? Что-то я Да-да-да, заговариваюсь уже. конечно. Нет, если Мгм. хорошо. Пассивный, он не может сдерживать, он кашляет как бы сам. Продуктивный кашель и непродуктивный. Продуктивный, когда мы покашляем и как бы чувствуем облегчение. А непродуктивный, это когда кашляем, и все плохо, это мы буквально приступами. Это такая характеристика кашля для врача, она очень важна. Он описывает кашель в карте, какой он частый, редкий, там ночной, дневной больше. Ночной кашель больше характерен для постназального затека. Это, ну и в целом, конечно, и при других видах кашля, да, тоже ночью может быть он. Но я думаю, что при постназальном затеке, как бы из-за того, что положение горизонтальное, тут скапливается Мгм. достаточно много слизи и в носоглотке. И из-за этого Да, кашель видно может хорошо. усиливаться именно ночью и утром, когда ребенок как бы принимает вертикальное положение и резко хочет откашляться. Потом еще какой бывает при аллергии, при каких-то неврозах, кашель, при инфекционных заболеваниях, да, особенно вот при коклюше Конечно. характерный такой кашель, Приступообразный, да, приступообразный, с характерный, рвотой даже может быть. со свистящим выдохом, то есть он будет очень Мгм. характерен чаще всего. Однажды наблюдала у ребенка 2 месяцев, честно говоря, зрелище не очень приятно. Мгм. Тогда работала в Коклюш, да? отделении, это было, да-да-да, это было очень страшно, Мгм. потому что как раз таки это были ночные приступы, да, ребенку потом становилось Мгм. легче, но наблюдать за этим лично мне как педиатру было, это было еще в начале моего врачебного пути, было Мгм. очень так волнительно, мягко Ну говоря. да, да. Особенно когда у маленьких, конечно, он очень тяжело Очень, да, протекает. сложно. Нам тут вопрос прилетел, я вот пытаюсь, я вот думаю, как нам на вопросы отвечать, чтобы они потом не улетали у А вы нас. можете, да, листать? Я почему-то не могу. Мне кажется, они у Да? меня сразу Ладно. исчезают. Я вот вижу, я кашляю до такой степени, что аж задыхаться начинаю. Вот это вот читаю, а... Я пока нет. Вот смотрю, если при сухом кашле дыхание жесткое при прослушивании. Жесткое дыхание это сильно плохо? Нет, но это не сильно плохо, а это на самом деле просто говорит о том, жесткое дыхание это когда педиатр слышит вдох и выдох, то есть сам Мгм. дыхательный, как сказать, сам акт дыхания, то есть это неплохо, это просто говорит о том, что, говоря медицинским языком, реактивность бронхов, то есть бронхи на это отреагировали, но при этом это не говорит о том, что там развивается воспаление, либо что-то еще, то есть и говорит о том, что, как сказать,
Я думаю, как выразиться попроще, может, вы мне поможете, что-то я немножко потерялась в Нет, мыслях. не помогу, потому что я как бы детей, Еще конечно, слушаю, но в целом больше для какой-то жёст диагностики, ну, то то есть есть это жёсткое больше дыхание, да-да-да, жёсткое дыхание — диагностика. это не страшно, то есть это, скажем, это просто как особенность аускультации при, осмотре ребенка. Инфекциях, да, каких-то? Да-да-да, то есть при Или, может инфекциях быть, и в норме оно? может быть в норме, то есть допускается, у Мгм. нас есть несколько типов дыхания, они отличаются по возрасту, то есть пуэрильное — это Мгм. у малышей очень маленьких, визикулярное — Мгм. это уже деток постарше, и, соответственно, жесткое Постарше. дыхание может наблюдаться, да, то есть не всегда это говорит о том, что ребенок заболел, то есть это тоже может быть как особенностью нормы, то есть это обычно, да. Спасибо, Татьяна Владимировна, да, вручает нас, я тоже сбилась с мысли. Ну, бывает, да, заговариваешься, и вроде что-то хочешь сказать, но это слова куда-то улетают, непонятно, как Да-да-да. мысль свою сказать. Да, спасибо, да, вот про жесткое дыхание, такое хорошее дополнение, при заложенности носа, может быть, тут доктор Проводные помогает нам. хрипы, да, могут быть тоже, да. Мгм. Спасибо. То есть это, ну, должен быть прям опыт у врача, чтобы хорошо аускультацию провести и вот выяснить все-таки источник кашля где, да, то есть это что Да, нужно согласна, лечить. конечно. Это достаточно тоже непростой процесс, поэтому бывает, что одни врачи даже так слушают, да, ну, не совпадает мнение. Кто-то, Картина, да-да-да. картина не совпадает. А еще хотела рассказать про еще один характерный вид кашля. Это лающий кашель. Про него, я думаю, отдельно остановимся, да, потому что он у маленьких детей может говорить о том, что развивается ларингит, да, то есть Мгм. такой кашель, он возникает из-за того, что отекают голосовые связки. Вот они находятся здесь, они отекают, и поэтому, когда воздух туда-сюда проходит, он вот с таким характерным звуком, как лающий кашель. Для взрослых это не опасно, но поскольку у детей у нас подскладочное пространство гортани, оно очень такое рыхлое, как сказать, полнокровное, да, и бывает, что у нас у детей возникают спазмы гортани, это жизнеугрожающее состояние, когда ребенок начинает буквально задыхаться, если он не может сделать ни вдох, ни выдох. То есть нужно тут грамотно оказать помощь. И если такой кашель начинается у ребенка, то я считаю, что это прям повод показаться педиатру в этот же день. Однозначно. Что должно быть обязательно назначено лечение в этот день. И если вы ложитесь спать, то можете как бы в уме держать, что, возможно, будет приступ ночью. Да, он чаще всего бывает ночью, приступ Характерно. Или под стеноза. утро. Да, или под утро. То есть бывает у детей такие приступы, то родители уже наготове. Если такая картина наблюдается, то они уже все в предвкушении приступа. Что давайте расскажем, как облегчить, да, это состояние, мне кажется, потому что это очень важно. Лучше пусть мы повторимся, но Конечно, кто-то, давайте, да. кто не знает, а то узнает. Во-первых, если такой кашель у ребенка, ну и вообще, если у ребенка есть кашель, то его нужно класть в комнату спать, она должна быть прохладная, то есть не сильно жарко там не должно быть, хорошо проветрить перед тем, как ребенка положить спать, включить увлажнитель, я считаю, нужно, то есть должна быть влажность хорошая и не должно быть прохладно. Это достаточно сложно на самом деле сделать, когда мы окно открываем, у нас влажность сразу падает, особенно зимой. Ну, в общем, нужно постараться, возможно, на микропроветривание поставить и на полную мощность увлажнитель. На самом деле это очень важно, да, чтобы для профилактики Очень, как да. раз-таки этих приступов. Если все-таки этот приступ развился, то нужно, то есть вы просыпаетесь чаще всего ночью, ребенок не может дышать, он испуган. Первым делом нужно ребенка успокоить. Это на самом деле тоже очень сложно, и самой, да, сохранять спокойствие. Что еще по первой помощи? Насколько я рекомендую родителям, это закапать сосудосуживающие капли в нос, потом дать жаропонижающие, если температура повышенная, поскольку повышенная лихорадка у нас провоцирует больший отек. Потом можно повысить влажность, опять же, завести в ванную, да, где ванную Да, набрать более воды. влажный Такая, воздух. да, рекомендует именно вот набрать воды в ванную и ребенка посадить не в ванную, а просто там на стульчик в ванной, чтобы просто была очень сильная влажность. Если приступ не снимается, то нужно позвонить в скорую помощь и сделать обязательно акцент на том, что ребенку тяжело дышать, да, чтобы они Да, то есть приехали лающий максимально кашель, да, да, быстро. да.
Если есть небулайзер, то можно сделать ингаляцию с пульмикортом. Одну ампулу, 2 миллилитра вливаете, получается, в ваш небулайзер и начинаете делать ингаляцию. Обычно у детей, у кого такие приступы частенько, родители уже наготове, с вечера ставят небулайзер, да, там все подключают, все складывают, чтобы это все максимально быстро можно было сделать. Обычно этого хватает, но если нет, то приезжает скорая помощь, делает инъекцию гормона. Бывает также у детей, у кого частые приступы и уже есть связь с педиатром, с каким-то участковым там, или своим личным, то они уже даже могут сами сделать эту инъекцию, если знают дозу. Но это, конечно, прям в таких исключительных случаях, когда, Согласна, да. может, где-то в деревне там или я не знаю где, но такие случаи тоже есть. И чаще всего эти стенозы возникают в возрасте до 3 лет, то есть у кого есть малыши этого возраста, надо быть особенно внимательными к лающему кашлю. Вот, в целом, наверное, про него все, да, основное. Да, еще Или, такой может, важный что-то еще? момент Ага. по пульмикорту, потому что пульмикорт же у нас еще бывает разные дозировки, вот тоже, то есть Да-да, мы скажите. учитываем, потому что есть 250 миллиграмм и есть 500 Угу. миллиграмм. То есть на упаковке это Да. обозначается 0,25 либо 0,5. Соответственно, для Угу. деток, ну, опять же, до 3 лет это 0,25 миллиграмм. То есть тоже важный Угу. момент при Хорошо. покупке данного препарата, хотя, опять же, то есть Да. все-таки назначается с педиатром. И тут у нас пролетал вопрос о том, что при жестком дыхании назначаются, по-моему, пульмикорд биордуал, но это, конечно, я не считаю правильным. Это не показания, Не да, нет, это не показания, да, показания никакое. однозначно. Только бронхообструкция, либо, опять же, либо ларингит, то, о чем вот мы сейчас Угу. говорим, для снятия уже непосредственно приступа, тогда необходимо. Если какие-то вопросы мы упустили, вы тогда пишите, мы в конце эфира, либо под записью ответим, потому Да, что я тоже вот читаю. просто листаю, и я вот вижу только последние, как бы у меня вот, которые предыдущие, почему-то, или я что-то неправильно делаю. А вы видите предыдущие вопросы, что Я вам вот задавали? вижу, как вы относитесь к ингаляции флуэмуцил антибиотик. Вот этот я вижу. Предыдущий вот Ага, вроде вот как этот я не тоже. Ну, давайте пропустила. ответим, да, как относимся. Я Давайте. считаю, что в целом это как бы при рутинной практике не назначается. Я думаю, это больше для больных муковисцидозом используют, да? Или я не совсем права? Ну, я на самом деле не назначаю, честно говоря, флеймуцил, вот честно, не назначала ни разу Мгм. для ингаляций. Вот Знаю, я что тоже просто используют. не назначала, я знаю, что да, его как бы это препарат разрешенный для ингаляции, вот. То есть как бы применять можно, но вот есть ли показания в какой-то рутинной практике? Но я бы сказала, не для рутины. Слышала, что Мгм. назначают иногда лор-врачи, но при бактериальных инфекциях, вот если, к примеру, инфекция в ротоглотке, даже при Мгм. ангинах, вот такой, как бы, но опять же, не могу сказать, прописано ли это в протоколах. Знаю, что иногда в Ну, практике нет, нет, не встречается, но нет, прописано. я не помню, чтобы Там это как было. бы всегда антибиотик системный применяется. То есть он Да, не при меньше. ингаляциях, он все равно часть теряется, часть, ну, как бы не может все-таки нужной концентрации, как по мне, так достичь, чтобы вот именно какую-то серьезную бактериальную Согласна. инфекцию вылечить по типу там пневмонии, наверное, как дополнительное какое-то лечение, он может использоваться. Но все-таки основное лечение при бактериальных инфекциях, да, это антибиотик системный. Да, Я знаю, однозначно. что По при показаниям. муковисцидозах назначают антибиотики в ингаляциях, поскольку там склонность высокая к присоединению инфекции бактериальной. Вот. Поэтому ответ на ваш вопрос, Юлия. А, Можете написать, при каком заболевании вам назначили. Ну, этот препарат можно использовать для ингаляции, потому что есть много препаратов, которые для ингаляции в целом не подходят, а их назначают. В общем, можно, но не вот так, что вот направо и налево точно. Напишите, при каком заболевании вам назначили. Мы Да, будет ответим. более вот подробно, Мгм. более понятно. Так, продолжайте, пожалуйста. Мгм. Так, про лающий кашель сказали. Это очень хорошо. Мне кажется, изначально я в план это не включала, но потом решила, что все-таки надо сказать, Важно. потому что очень важная тема, да. Давайте по лечению кашля тогда, вроде до этого основные моменты уже сказали. Да, давайте. Про микроклимат я сказала дома, что нужно обязательно, чтобы было прохладно и при этом влажность поддерживалась, поскольку мокрота, чтобы не застаивалась у нас в дыхательных путях, а была жидкой, да, ее можно было легко откашлять. Если она будет такой сухой, тягучей, то и кашель, получается, у нас как раз-таки непродуктивным будет. Поэтому этим не пренебрегайте, а покупайте все увлажнители, у кого детки есть. На самом деле он лечит про многие болезни, да, которые мы
привыкли лечить медикаментозно, на самом деле с помощью и увлажнителя, и здравого смысла можно справиться без лекарств. Дальше обильное питье тоже помогает как раз-таки поддерживать слизистые во влажном состоянии. При постназальном затеке очень актуальна качественная гигиена носа, то есть если у вас малыш еще не умеет сморкаться, а выделение из носа активное, то пользуйтесь аспиратором. У меня на странице есть не так давно пост про назальные аспираторы на голубом фоне. Ой, нет, не на голубом, на черно-белом. Подписан он. Прочитайте, как выбрать назальный аспиратор. Я в целом больше рекомендую либо электронный, либо вакуумный аспиратор BabyVac. Он очень хорошо может помочь очистить слизь из задних отделов носоглотки, то есть которые механические, где вы сами отсасываете сопельки у малыша, вы в основном из передних отделов убираете сопли. При кашле от постназального затека важно хорошо прочистить нос, и в целом это как бы не опасно, он просто может, ребенок, он у вас поправится, он просто будет дольше кашлять, чем если вы будете качественно аспирацией заниматься. Вот. И что еще помогает? С 3-4 лет можно использовать Dolphin. Это, может, кто-то рекламу видел? Это такая баночка для промывания носа. То есть нажимаешь на флакон, да, формы, да? В одну ноздрю, да, заливается раствор, он протекает полностью по носоглотке, омывает аденоиды. Вот аденоиды, кстати, тоже часто у нас затяжной кашель вызывают. Вот, омывает аденоиды, всю слизь хорошо выводит и из другой ноздри выливается. Dolphin или Aquamaris лейка. Aquamaris лейка с 3 лет используется, а Dolphin с 4. Если ребенку вы сможете объяснить, как им пользоваться. То есть насильно мы не делаем эту процедуру. Если ребенок плачет, вырывается, то велик риск заброса жидкости, промывающей в слуховую трубу. Вот здесь у нас находится устье слуховой трубы, вот эта точка. Вот она. Чуть-чуть видно, наверное. Да, и возникновение... Видно между аденоидов. Вот. Да, и есть риск отита. То есть насильно не делаем. Может, напишите, кто нас смотрит, кто-нибудь пользовался Dolphin или Aquamaris лейкой, с какого возраста малышу вы смогли объяснить, что нужно делать? Напишите, пожалуйста. Ну, в целом, с 4 лет уже можно объяснить. Это, конечно, дискомфортная процедура, но и кашлять тоже, если кашель сильный, и ребенку он действительно мешает, то можно объяснить, что это ему поможет. И в целом хорошо помогает сделать перед сном и утром. То есть хорошо слизь вымоется у нас. И это поможет от кашля. Как бы странно это не звучало. Потом, давайте... Может, вибрационный массаж покажем? Его тоже часто недооценивают из немедикаментозных методов. Так, ну у меня, в принципе, тут есть такое, сейчас покажу, вот такая помощник. Не улетела, не видно, да, то есть я прошу прощения. Так, вот сейчас попробую показать, как это так поставить. Вот, допустим, если у нас, наверное, вот так проще будет. Вот это у нас, если спина ребенка, да, видно, я надеюсь? Так, вот у нас, вот допустим, вот ребенка. Видно, да, уже. Попробую. Значит, мы ребенка укладываем на живот, получается. Под ноги нужно положить либо подушечку, либо одеяло и чуть приподнять этот край, да, то есть где у нас находятся ноги, чтобы было положение 45 градусов. Да. И, соответственно, потом что мы делаем? От поясницы к лопаткам мы делаем постукивающее движение, то есть ребром ладони, не сильное, то есть такие вот движения, которые нам будут вызывать вибрации, да, то есть что нам даст вибрации, то есть мы постучали несколько раз, можно делать 5-6 раз в день и более. Для чего? То есть у маленьких деток, так как у них еще не развит кашлевой рефлекс, им очень сложно откашливаться, это будет помогать отхождению мокроты. И также учитывайте тот момент, что после проведения такого массажа детки будут как раз-таки закашливаться. Вам будет казаться, что им вроде хуже, но на самом деле это хорошо, то есть у них, значит, отходит мокрота. Это очень помогает деткам, ну, честно говоря, я назначала даже и грудничкам, как бы, то есть от нуля, потому что противопоказаний в этом нет. Нет противопоказаний, да. И поэтому как бы это можно применять, это очень реально действенный способ, который помогает, потому что малышам такого возраста, так как мы уже сказали, сиропа им нельзя,
Опять же, чтобы их щадяще лечить, если это бронхообструкция либо ларингит, это еще ингаляционная терапия. И, соответственно, вибрационный массаж мы можем назначать, опять же, вне периода обострения. То есть, конечно, если ребенок лихорадит, если ему плохо, то мы сначала снижаем температуру, нормализуем состояние, а потом уже проводим такие мероприятия достаточно эффективно, просто, и можно, в принципе, проводить ребенку любого возраста. Можно еще на колени положить себе, то есть Да. родитель сидит на диване, а ребенок как бы головой вниз на коленях, но это уже постарше ребенок, как бы на коленях, да, головой вниз, и получается попа у него хорошо приподнята, и вы можете эти сделать движения. Конечно. А еще можно младенцам, насколько я знаю, на корень языка, да, говорят, вот шпателем или ложечкой понажимать, чтобы тоже спровоцировать можно, но кашлевой. опять же, бывает такой момент, допустим, часто сталкиваюсь с тем, что либо чересчур сильно, либо делают это после кормления, потом жалуются родители. Ну да, На то, что конечно, детки после срыгивают, тут, кормления, конечно, тоже важный момент. Да, то есть это как бы говорить, потому что не все это учитывают, и, казалось бы, не проговоришь простую, вроде как мелочь, как мне кажется, да, а на самом деле это имеет очень большое значение для родителей, то есть чтобы они знали, понимали, зачем и как все делать. Поэтому То есть можно как бы и вибрационный так, массаж, но он в этом плане более безопасный будет. более безопасный, более, скажем так, ну, гуманный в каком плане? Опять же, да, чтобы ребенок не срыгивал, опять же, он будет, скорее всего, срыгивать, потому что будет вызывать рвотный рефлекс. И да, у нас, конечно, эти все центры находятся рядышком, но я, честно говоря, не рекомендую. В принципе, да, это применяется, это как бы прописано, почему нет, но я думаю, что проще справиться с помощью вибрационного массажа, то есть его Ну да, несложно младенцы, освоить. они же постоянно, можно сказать, сосут, и действительно у них может Кушают, быть да. спрыгивание на этом фоне, это нам не нужно. Да, спасибо за дополнение. Пожалуйста, Про, вам спасибо. про муколитики мы уже сказали. К муколитикам у нас относятся амброксол, АЦЦ, такие популярные лекарства лазолван, ну, лазолан тоже амброксол, что их нельзя малышам, да, до 2, 5, 6 лет, то есть по разным источникам разную цифру называют специалисты, но до 2 лет прям железно. Вот это, мне кажется, такая, даже в инструкции прописано в наших лекарствах, что до 2 лет прям по назначению врача только. Собственно, это редко, когда действительно необходимо, я бы сказала, прям совсем очень редко, да, потому что бывает даже врачи приходят и говорят, в легких чисто, у вас кашель, отцепление, и назначают при этом амброксол почему-то, то есть логики какой-то нет в этих назначениях, и ребенку только хуже становится после таких назначений. Мы уже об этом рассказали, тогда не будем подробно на этом уже останавливаться. Есть еще противокашлевые препараты. Это Омнитус, Кадиллак я выписала, Синекот. То есть они как действуют? Они блокируют именно кашлевой центр в продолговатом мозге. Ага. То есть кашель блокируется именно на уровне центральной нервной системы. Это тоже нужно учитывать и использовать это прям при таких тоже очень мало показаний, да, реальных, вот при коклюше, когда такой изматывающий кашель. Непродуктивный, изматывающий, он продолжается несколько месяцев, и, конечно же, ребенку в таком режиме просто не предоставляется возможно нормально жить и там, спать. В конце концов, При использовании там бронхоскопии, какие-то операции, вот только используются такие подавляющие лекарства. Но, как показывает практика, эти препараты тоже достаточно часто используются без назначений, да? Ну, без показаний. Да. То есть кашель вроде бы есть, да, но мы его блокируем. Как бы мы же разобрали, что это защитный механизм на самом деле. И просто так без... Не нужно просто гасить, да. Да. То есть с этим тоже аккуратно. Если вот есть какие-то показания, действительно кашель такой надсадный, мучительный, там, приступами, то, наверное, можно, но не при любом там вот тоже надо здравомыслие сохранять тут. Давайте еще расскажем про препарат Стоптусин. Я про него писала пост, что-то читал, что это, на мой взгляд, такой опасный препарат, поскольку он содержит 2 компонента. Еще помню, нам в институте говорили, что ни в коем случае нельзя назначать муколитики и противокашлевые вместе. То есть муколитик у нас увеличивает количество мокроты, как бы ее надо откашлять, а противокашлевой препарат, он
Гасит, кашель отключает. То есть мокрота есть, ее много, но кашля нет. Это опасно тем, что как раз-таки может развиться пневмония, обструктивный бронхит. А, В общем, использовать этот препарат, по моему мнению, нельзя, поскольку он как раз-таки содержит два вот этих препарата, отхаркивающий компонент и противокашлевой. То есть, вот я сказала, что противоречит сам себе. Не знаю, а вы как к нему относитесь? Ну, В стоптусин, в целом, принципе, честно говоря, стоптусин сейчас не амбробена. Вот амбробена, стоптусин набрали. стоптусин, он так называется, да. Нет, этот не назначала, стоптусин назначала, ну, как бы тоже в Есть редких еще случаях. стоптусин фито, по-моему, это на растительных, ну, растительный какой-то сироп. В целом, растительные сиропы я тоже не очень приветствую, скорее это имитация бурной деятельности, как говорят. То есть действительно, что когда невозможно объяснить маме, что можно не лечить чем-то из препаратов, и хочется что-то ей обязательно назначить. Но в целом вот Союз педиатров России, да, не рекомендует растительные Для препараты использования, тоже, да. да, поскольку они неэффективны. Хотя на деле, допустим, вот бронхипред вроде бы, казалось бы, растительный, но прям мокроту увеличивают очень сильно в больших количествах. У меня было достаточно много пациентов, кто их применял, малышам использовал, он, по-моему, с года назначается. И действительно, или даже 6 месяцев. Что-то я не помню По-моему, сейчас, если с честно. года, не с С 6 годом, да, месяцев, мне он тоже так правда, кажется, с просто года. она спиртовая, спиртовая у И него он как бы вот тоже есть прям основа. как муколитик, он очень сильно увеличивает количество мокроты, поэтому я вот сейчас его тоже очень избегаю в назначениях для малышей, поскольку он прям такой тоже опасненький, как мне кажется, что прям Нам вот болото еще, образуется. да, два препарата. Препарат Стадаль вы назначаете. Что скажете про пертусин? Честно скажу, пертусин вообще никогда не назначала. Я Стадаль тоже нет. назначала в амбулаторной практике, наверное, еще года 3 назад. Сейчас в последнее время как-то отошла от его Мгм. назначения. В принципе, мне на самом деле сейчас больше импонирует скорее либо ингаляционная терапия по необходимости, Мгм. опять же, да, или же, если, да, действительно есть настолько большое количество вязкой, трудноотделяемой мокроты, Мгм. назначили при постназальном затеке, ну, конечно, это не совсем верно. Мгм. И нас еще корректирует Татьяна Владимировна. Раньше бронхипред с 2 месяцев в каплях было разрешено, но, видимо, как бы Мгм. я тоже не столь широко его назначала, поэтому, Мгм. соответственно, Не как-то знаете. не очень Мгм. большой, да, как бы опыт применения, потому что в силу, ну, наверное, того, что малышам как бы он не так уж часто назначается, и как-то у меня в Мгм. амбулаторной практике были часто детки уже, ну, скажем, садовского возраста, то есть от 3-5 лет и старше, поэтому не Мгм. всегда была необходимость в этих назначениях. По поводу пертусина и всех остальных, но пертусин, мне кажется, он еще с советского времени известен, но как Да, бы да, я тоже да. не Я имею тоже не опыта его использую. применения, не назначаю. Что Мгм. я назначаю? Ну, отхаркивающие препараты, конечно, я назначаю, но опять же тоже по необходимости. То есть Мгм. обычно все-таки, мне кажется, в практике и педиатра, и лор-врача стараешься назначить более щадящую терапию, да, и, скажем, справиться Ну да. все-таки либо не медикаментозно, либо с каким-то минимальным количеством Мгм. препаратов. Конечно, все мы в начале нашей карьеры могли как бы ошибаться, и было очень много разных заблуждений даже в среде каких-то назначений, тем более, что мой врачебный путь начинался в Украине, у нас там вообще все было одно время печально с Министерством Мгм. здравоохранения, поэтому не буду говорить, что я не делала ошибок. Конечно, я, как Мгм. любой начинающий доктор, как бы какие-то назначения делала не совсем корректные, вот скажу честно. Мгм. Ингаляции физраствора назначаете, но опять же, смотря по ситуации, если, в принципе, физраствор, он не противопоказан, но опять же, смотря в каком случае, в какой Мгм. ситуации. Да, назначаю, как бы, но не всем, не массово, не говорю, как бы делайте. Мгм. Еще, кстати, по поводу ингаляции, вот что касается кашля, да, потому что очень часто родители начинают ингалировать либо с ромашкой, либо с, сейчас скажу, с Мгм. мироместином, с диоксидином. Еще Да-да-да, мне это возникал вообще, вопрос, даже, конечно, да, ужасно. даже встретила, что кто-то назначает из врачей, сейчас скажу, Это что еще врачи было. назначают, так, да, это не родители сами Ну, придумывают. то есть, да, Я иногда есть сама такие видела такие назначения назначения. достаточно, ну, печальные, скажем так, диоксидин, не знаю, как-то никогда вот не назначала, так же, как мироместин, он для Мгм. этого не предназначен, и, конечно, он будет Да. оказывать негативное воздействие на ребенка, не позитивное. Что у нас дальше вопросы еще летят, сейчас посмотрю, это мы ответили. Скажите, пожалуйста, про Берадуар, ну, Берадал, я думаю, имелось в виду, при каких диагнозах он допустим и вреден ли он?
но он используется у нас при бронхообструкции, потому что если Мгм. есть уже обструктивный синдром, бердал относится у нас к бронхолитикам, он не вреден при назначении кратким курсом и, соответственно, в дозировке по возрасту. То есть мы не назначаем его на длительный период, мы назначаем Мгм. его на период, когда нужно снять бронхоспазм. Когда мы его снимаем, кашель, как правило, становится уже более влажным, продуктивным, уходит одышка, Мгм. уходят все симптомы бронхообструкции, и, соответственно, мы уже убираем этот препарат. При Мгм. насморке можно ли ингаляции? Ну, я думаю, это не совсем показано. Тему насморка мы уже Это обсуждали. можно, но это не логично, так скажем. С ингаляцией смотря чем. Если очень хочется проингалироваться, можно физраствором проингалироваться, да, но логичнее позаботиться об увлажнении именно увлажнителем, как мне кажется, чем ингалироваться вот и повышать влажность как-то местно. Ну и плюс целевые растворы использовать. Тот же физраствор вы можете также закапать. В целом он тоже, Промыть нос. если он в целом также вам от насморка поможет, если причина именно в насморке, кашля. Ингаляции с эфирными маслами можно. Во-первых, ингаляции Нет, нет, эфирными ни в маслами не коем случае показаны. нельзя. Мгм. Во-первых, нет, насколько я знаю, ни одного ингалятора, который бы допускал ингаляцию, да, Да, соответственно, это маслами, потому что невозможно. Мгм. невозможно сделать раз. Во-вторых, это может вызвать, опять же, аллергическую реакцию вплоть до бронхоспазма, того же Мгм. ларингоспазма, что часто будет у детей, в частности, до 2-3 лет, потому как у них очень быстро реагирует их слизистая на это. То Мгм. есть нет, это не рекомендуется, и, скажем так, это Нет, это даже противопоказано. очень опасная рекомендация, еще поскольку масло, оно же под воздействием вот там ультразвука или, ну, в зависимости, какой небулайзер у вас, она разбивается на мельчайшие такие капельки, частички, которые может прям выстилать бронхиолы и как раз-таки к обструкции привести. Это Да. действительно жизнеугрожающая ситуация, и это очень опасно. Прям нет, ни в коем случае нельзя это делать. Так, ну по вопросам, у нас там по теме, по плану эфира, по-моему, что у нас там еще остается? Я еще хотела сказать про про ингаляторы, что есть паровые, компрессорные и ультразвуковые. Вот, паровые не